Здорово, ребята! Да. Тут все полный капец. Мы разжигаем костер. Это едва-едва получается, что ты сделал, Вадик. Зачем ты это сделал? Вот зачем? Это мы втайне от родителей делаем, а то они нас наругают. И придем на участке заброшенного дома. Ой-ой-ой. Дом покажи. Тан-тан-тан-тан. Еще и заброшенный дом. Вообще. Полный. Только главное разжечь костер и валим отсюда. Это ужастики какие-то. Да, получается целый хоррор. Даже не половиночка. Покажи наш домик. Это наш домик. И для него именно... Вот он, это наша хата, ребята. В скобочках. Богатый, образованный... Да, Варя, ты точно это знаешь? Да, богатый, образованный московский житель. Бомж. Еще просто ты есть бутылки, чтобы потушить пожар. Окей, пожалуйста. Еще и картон давайте. Не надо. Совершенно не совпадение. Бомж богатый. Бомж богатый. Богатый бомж, молодец, Вадик. Ну почему это бомж может владеть своим богатством? Их богатство это старые жестянки. Ну подожди, бомж, он же богатый, образованный. Он знает свое дело. Попробуй сверху. Тан-тан-тан-тан. Да, ребята, качество плохое. У меня все-таки кнопочный телефон, ну сами понимаете. Все равно, красота. А теперь попробуй снизу снять. Ну, вот так вот. Вот как красивый, но маленький гаджетик. Вот размером с мой палец. Зато очень мы его разожгли. Вообще, блин. Мы отмечали День друзей. Да, у нас сегодня собрались как раз все друзья. Давайте, открываем новый дачный сезон. Поздравляю! Сегодня же первый день весны. Да. Первая мама. Первая мама. Поздравляю, Вадик, с первой мамой. Первый день весны? Какой первый день весны? Первый день мая. День весны и труда. День весны и труда. Мир, труд, май. Вот как этот праздник называется. День весны и труда. Ксюш, шашлык, кто хочет жарить? Ксюш, я. 1 мая? За твое здоровье, Дантес. Ксюш, не говори 1 мая, он сейчас начнет рэп читать. Да все, хватит. Ромик, ты только пустишь костер. Нет, Все, не надо, он вон как горит хорошо. прекрасно. Прекрасно, ребята. Деревяшки. Деревяшки, бум-бум-бум. Деревяшки, та-та-та. Деревяшки, кубики, кругляшки. Холодная. Можно в костер? Только сбоку, она же еще все-таки немного сыроватая, она подсушится немного. Они сейчас будут стрелять. Мы туда... Ой, хорошо, что я очки с собой взял. Очки спасайте. За ваше здоровье очки. За ваше здоровье сейчас... Ну да, я это и имел в виду. Видишь, сейчас за твое здоровье. Сейчас бутылку пулю. Давайте какую-нибудь песенку споем. Ребята, Деревяшки. Деревяшки, бум-бум-бум. Деревяшки, тан-тан-тан. Деревяшки, кругляшки. Варь, ей игрушки. Пусть мы разойдем, которые не будут. Нет, пусть они знают, вот, мы отвечаем, что день летний. Ну да. Допустим, они там костер. Не есть костер, не помню. Ребята, в видео ничего не получится. Мы все разговариваем. Тут сыр-бор начинается уже. Все равно это же посидел. Миша, сколько у нас на ютубе подписчиков? Я не видел, у меня вообще компьютер не может найти это. Пожалуйста, подписывайтесь к нам на канал. Да, особенно на канал по имени Барсик. И на канал Едим ТВ, если у вас устройство найдет его. А он есть в ютубе. Я его не видел, у меня устройство его не видит. Ну в интернете вы его, скорее всего, не найдете. Я вам всем друзьям ВКонтакте отправил. Всем понравились. Артем, пожалуйста, не махай. Ладно. Плохо разгорелся, когда я махаю. Ну сейчас уже лучше не надо, Тём. Веточка загорелась. Фантик бросать?
Не надо, он только расплавится, он же пластиковый. Какой Ну, целлофановый, а это пластмасса, только тонкий слой. А ты видел в Ютубе канал «Все на мяч»? Нет. Нет? Ну тогда посмотри. Ну, или канал по имени Михаил Фоменко, только я называю его Барсик. Я просто не могу его переименовать просто-напросто. Мне компьютер не хочет это делать. Я просто подставил канал Михаила. Я просто И на канал Михаил Фоменко. И на канал «Все на мяч». Я просто Это канал Максим Цветков, у меня есть свой канал. Я просто голос меняю. Я при помощи компьютера я себе Да, ровно. меняю голос на более такой взрослый голос, и поэтому сравниваю. Ты себя спалил. Молодец. Ну, это же не тайна. Как хорошо горит, чтобы не показать. Варя, да можно я имя-то выкину? Чего? Ну, может, палку хочешь Ты меня сможешь до дома проводить? Ты же Ой, ты же со взрослым проводишь? Ой, я ж тебя не заметил даже. Брось. А ты один боишься до дома? Нет, это просто палка, вот поэтому идет. Вадик, ты один боишься до дома? Испугалась? Я сказала, что-то... Не какие-то привидения, это бабушки. Кстати, мы боимся бабушек. Я пока воду. Ну да. Ну да, конечно. Ой, Варя, там все бабушка. Что, плюешь? Красиво. Пэрают. Тихо. Подожди, пусть она Если начала. родители не смогут отдохнуть. Ты дома боишься? Чё? Только так, все, больше не кладите, ребят. Больше не кладем бумагу. А то накроем. У меня фонари не стоят, Максим. Вот там. Не надо кидать сейчас. У вас там собака психованная какая-то? кидать. Психованная собака за нами, вот сразу с дом. Там, где это, Милана живет. Да. Это Леша. Дядя Леша на собаку. Я не про это говорю. Нет. Она не сумасшедшая, но она очень дает. Она все время хочет играть. Смотрите! Ой, ребята, салют всем. А это, который тебя напугал. Салют! Вадик, ты где? О! Гори, ясно! 1 мая! Ясно! С днем весны и труда! Ой, как тепло стало! С днем весны и труда! За свое здоровье, Дантес! Какой там тест? А нас не наругают и не спалят? Миш, какой Я там тест? ножки погреты. Ну как, граф Монте-Кристо, ты знаешь, о чем я. А как вы не слушаете? А А вы вы не Объясни мне, Миш. Я думаю, очень хорошо. Дантес. Это тот, который Пушкина убил? Нет, это это из персонажа из произведения граф Монте-Кристо. Я пока болью около костра. Это! Таким образом можно двумя способами. Вот отсюда и оттуда. Трава горит! Ребят, трава горит. Скорее тушите, топчите ее. Молодцы. Идем в траву, обольем водой. А где вода? Вот у меня 2 бутылки. Горит! Максим, дай одну, пожалуйста. Тихо, Ксюша, ты загородила весь пейзаж. Ой, дыму от него сколько. Берегитесь. Не надо такие большие. Не надо такие большие. Давайте закрываем. Дым закрывайте, нас узнают. Другой стороны. Закрывай быстрее. Мурка! Мурка! Тихо! Где она, блин? Мурка твоего дяди Леши вышла. Мурка жива, ее не съел Аксель. Что? Она жива? Ее сколько месяцев не видели? Подожди, пускай. Она ходила, если все равно бежим. Выпьем за Мурку. Видел. За твое здоровье, Мустяровна. Дураровна. Смотрите, я там... Дверь горит. Миш, помнишь ширфон? А, сырфон? Что-то стряслось. Трава сейчас горит. Мусю-мусю. У нас целых 2 бутылки с собой. Нет, ну ты все время говорил мусю-мусю, а не мусю-мусю. Ну да, такие. А если мама с папой из окна нас увидят? У нас же там... Мы обречаем здесь. Я чувствую, нам скоро влетит. Весны и труда. Да. Давайте как Мы обречены. день вам дайте. Потому что я не хочу, чтобы вся деревня сгорела. Ну ты глупый. Ни одной нет. Смотри, ни одной дощечки не сгорела. Со стороны Сгорела. Миш, пошли посмотрим, покажем, как это со стороны выглядит. Ник, можешь туда отойти, пожалуйста? У нас тут вот он. Да, ребята, давайте.
Вадик размахивает. Смотри, Миш. Вот сюда, смотри, как это выглядит. Все, Вадик, ты загораживаешь всю картину. О, молодец. О. Эх, только бы разжечь костер. Ребята, бабушка сейчас идет. Это бабушка. Ну, молодцы, напугали. Ребята, все плохо, все плохо. По-моему, ваша. Не надо. По-моему, ваша идет. Не надо Туши. Не надо. Не надо. По-моему, Ай, ай. прятать. Ай. Ой, Дурачила. О, самолет летучая мышь. Вы размахиваете чем-то. Тихо, она загорается, уже не надо размахивать. Здравствуйте. Здравствуйте, мы отмечаем День друзей. Давайте похлопайте. Ура! Ура! У нас День друзей. Праздник. Да. У нас это наш участок, вон наш домик, вот наш домик. Под контролем. У нас посуда есть. У нас И мы тут даже огород собирались устроить. Ты что это? Здрасте. Здравствуйте. Ой, что делаешь? Мы Неужели тут в сборе. Да, мы тут вся компания. У нас Вся компания, У нас да? тут вода есть. Кроме бутылки. Макс, ну ты дурачина. Ты смотрел бы сначала, кто это? Да, нам нравится солим разжигать. Да, Ну вы бы там сами разжигали, А, а ты здесь аккуратно. как бы чего не А у кого-то подарил газеты туда. есть? А у нас есть вода, мы Ребята, у меня заканчивается память для видео. Осталась буквально одна минута. А слышь, у меня пойдет, скоро конец. А чем? Ребята! Раздуваем. Давай, давай своим самолетиком раздувай. А мы с картоном. А у нас картон есть. Ребята, палочка! На полу картон. Носите. Марик, встань. Ничего себе вы встань делаете. Давай, раздувай. Быстрее картоном. Давай. Вот так, мы боимся. Боишься, давай, ноги не драть. Ну, совсем он потух. Быстрее. Хоть я дома, на возле костра ничего не жалко. Быстрее сюда, давай, и вот так вот. Давай, За правду! Ай! Тут жесть нечего. Почему это тут палочка? Рви. Ладно, ребята, на этом, я думаю, надо заканчивать видео по ходу нашему костру. Полный капец. Всем пока, ребята!